Вот наши огурчики посажены обычным способом. В принципе, как сажают и все. Они уже, сейчас я покажу вам, начинают плодоносить. Такой красавчик. Но у нас на канале огурцы еще посажены не обычным способом, а каким. Ты можешь зайти к нам на канал, посмотреть в наших роликах и сам все увидишь. Будет очень интересно.